Я уже снимала. Мы это смотрим. Пап, сними Когда меня. на балконе здесь прямо жарит. Сами жарит. Сковородочка, прямо маслица, сказка, конечно. Хай-хай. Это уже другой раз. Скажи, дедок Топчик передай привет вам. Прямо жарит бесплатно бывает. Ну громче говори. Я дедок Топчик. Вот. Да. Это прям получается. А я знаю, Игорь. На бассейн на улице такого. А то, когда представляешь, сколько это стоит. За трое суток 12 это испытания. 12 испытаний. Они испытания делают, да? Это питание сколько? Рублей 600 человек? Они как путевки продают? Смотри, кораблики стоим. Как путевочек, нет? А раз с питанием, да? Или вы хотели без питания и по-любому... Нет, там есть испытания, есть питание. Есть только с завтраком, а есть с полным. Кто как хочет. У нас получается, вот мы чуть выше Града, если Ростов чуть дальше там, у нас тоже номера держа занимается. Если удобно продать, то пишите можно. У нас получается такая же комната, такая страна получается. Кондиционер, душ, туалет, холодильник, телевизор, кондиционер, все есть. Wi-Fi сильный. И это самое стоит 1500. И питание стоит у нас, трехразовое питание у нас стоит 650 рублей. 150 рублей завтрак, 225